Вот мы приехали в Демидовские усадьбы на свадьбу. Красавец стоит. Ждем сейчас Гелю. Свадьбу у моего племянника. Разминочка. Вот, дорогие наши. Вот такая Демидовская. Тут еще. Хорошо, что Палыча не слышно. Он учит жизни. Не учи бабушку, дедушку любить. Палыч уже придуривается. Здравствуйте. Здравствуйте. Как у нас мероприятие будет? Где мы должны молодежь встречать? Молодежь сейчас подъедет. Мы делаем контрольные все. Прояви чувства. Ну, Коля. Боже, переделись, мальчик. Вот такая красота. А вот тут наша красота. А тут наша красота. Так она повернется, Геля. Все, да? Нашли ее, нашли. Раз. Она не посмотрит. Улыбнитесь, синьорина. Так он ловит ее, чтобы сфоткать, а она уходит. А мы нафоткаем. А мы нафоткаем, фоткаем. Ждем молодых. Палыч переживает. Коля, иди сюда. Так он еще не засервированный. Баба рыбу увидела, и все, у нее 3 штуки рыбехи пролетело между нее. Здесь будут сидеть молодые. А здесь пожилые. Пожилые. А вот такой вид. Трудятся, мои хорошие, трудятся. Понимаете, трудятся они, трудяги. Дедушка с внучкой трудяги. По лепесткам роз. И в шале. Представляете? Погода, конечно, вообще. Представляете? Доверили рассказать лепестки роз. Палыч. Пускай идут быстро. Что и кто будет исполнять? Что за песня? Угонщица, аплодисменты! Она угнала его 14 лет назад, когда они поехали. Вы все знаете эту лавсторию. Они поехали вместе в Тобольск. Это был автобусный тур. Потом они вместе отдыхали вместе с компанией друзей на Лае, да, в Лае. Потом на Ленёв. И потом решили соединить свои сердца. Аплодисменты за прекрасную лавсторию молодых. Все-таки этот автобусный тур, он был классный. Молодцы. Счет 1-0. Итак, продолжаем. Гуляй, шальная! Императрица! 2 ноты. Браво! Аплодисменты! Я в шоке. Звезда в шоке. Это любимая песня, мы узнаем сегодня, самое откровение. Императрица, да. Вы хотите спеть? Вы мне сказали, что дайте микрофон, и хотите... Ладно, все, аплодисменты. Что, хотел добавить еще? Ладно, 2-0. Ну, мальчишки, ну возьмите скрипчик за руки. Вы свое отгадываете, пока идет Аллегрова вот у нас, как бы, да. Поехали, следующая песня. Следующая. Ой, ну конечно же, это уже, знаете, вот так вот, да.
Подождите, ребята, а вы можете, смотрите, вот сейчас, когда только первые 2 минуты пройдет, чтобы вот дать какой-то фор, да, такой фурор, вот все так вместе, Маша, и так стать красиво, как в рекламе. Можете? Итак, Иван, повтори нам, пожалуйста, еще раз. Итак, Аганин, что за исполнитель? Поехали. Крошка моя. Ну еще раз, эту же композицию, которая была. Ну все, молодцы, аплодисменты 2-2 специально для вас. Мы сворачиваем счеты. Итак, приготовились следующая композиция. Так. И не только кинороли сегодня на нашей звездной свадьбе. Это билеты в кино! А я Билеты думала- в кино! я Мы думала, вас поздравляем обязательно! Через поцелуй обменяем билеты в кино, и точно вот это будет прекрасная память о звездной свадьбе, звездном банкете 2009. Целуйте наших молодых! Стрипку-му! Такие прекрасные звездные билеты, как мы могли обойти сегодня? Моя модная тенденция. У нас есть сюрпризы. Все незамужние получают футболки. И не просто. Ну что? Ой, ну девчонки-то какие красивые. Хочу букет. Девчонки, а повернитесь другой стороной. Повернитесь. Ой, ну такие красивые, а вот все-таки надпись здесь хочу букет. Это все на места, все готовы. Одеваем, я кто обязательно. Все, кто хотят букет. Она хотела бы жить на Манхэттене и с Голливуд делиться секретами, а он просто диджей на радио. И он... Ваня, я понимаю, что это реклама, да, вот диджей на радио, но пока про девчонок поговорим, а я иду дальше. Найти помощники, выходи. ну, вторую мужскую вот половинку, которая вам сейчас поможет. И нужно придумать, кто какой фрукт будет представлять среди этих мужчин. Придумать название фрукта. Эти мужчины не придумать, а есть, взять готовы уже. 1, 2, мотор! Итак, у нас продолжается кинопоиски героев на супер подарки. А подарки еще есть от молодоженов. Только самые лучшие пара «Союз», который сейчас сможет войти в роль, получит подарки классные, индивидуальные, звездные на память. Но, Ангелин, Геля, да, можно вот как бы сокращенно. Что за фрукт вывела? Грушу. Груша. Визит груш нельзя скушать. А можно грушу покрутиться? А вы какая, дюшес или зелененькая? Конференция! Аплодисменты, груша, конференц. Ну а что здесь у нас такой фрукт стоит? Арбузик. Ой, арбузик. Августовский арбузик. Арбузик может как вот животик? Может, аплодисменты, выпуска есть. Ладно, ну, мы открываем сегодня секреты. Ну, там, видимо, занимаетесь, за всем следите, питание, протеины. Все, аплодисменты сегодня за новое откровение наших звезд. Ой, я даже не знаю, есть столько фруктов вот на вас похожих. Все-таки какой выбрали вы? У вас овощ будет? Мы просили фрукт, а у нас правильно, какой овощ? Баклажан. Аплодисменты баклажану. Я смею предложить, у вас любимая машина, вот там вот у нас шестерка, да, машина или Жигули, что там мы делали. А здесь Лада Седан уже повыше, да, так уровень. Ну что нам Инфинити, правильно? У нас Лада Седан баклажан, ну молодцы. Так, что за фрукт? Ананас. О, красивый. А где вот этот у нас, вот эта зеленушка? Аплодисмент. А как походит. Я знаю, что вы ботаники писали вот это, да, вот картины. Молодцы. Так, очень серьезные люди, которые самые первые выходили к нам сейчас на конкурс. Что за фрукт? Фихуя. Я знала, что по русским традициям будет сегодня все конкретно. Вы ели этот фрукт? Нет. Запишите мой телефон, я лично вам завтра подарю эту фигу. Хорошо, аплодисменты, мы верим, мы несем людям счастье. Все. Ну, это была подготовка. Понятно, да? Знаете, наши градации. Выходите, первый будете вы. У меня вот так даже костюмчики приготовлены, маленький где-то пакетик. Сзади вас, конечно же, есть. Есть.
Итак, буду вам давать секрет. Смотрите, я говорю маленький стих об эпохе, как годах, десятилетиях. Вы должны будете внимательно прослушать, обязательно будем в пении воплощаться, ну и потом будем обязательно эти моменты все петь. Вам микрофон? Да, можно поднадуть? Конечно же. Так. Но Элвис Пресли, одевайте. Ты с микрофоном, здесь Элвис Пресли. Помогите, пожалуйста. Ну и первая эпоха будет, это у нас 50-е, я думаю, что, да, конечно, под голову, конечно. Так, раз. Вот, все, аплодисменты есть! Первая эпоха. Смотрите, я зачитываю, а потом вы приглашаете этих музыкальных исполнителей и исполняете вот как они могли быть, хорошо? Рок-н-ролл и блюз, эпоха новшеств. Хайли Билл и Элвис Пресли всей душой танцуют, зажигают гости под 50-х песни. Ручки все сделали! Десять, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, они продержались! Есть! Молодцы! Вы можете пока отходить на Кончилась нежданно, желтые тюльпаны. Ты мне даришь так не странно, знаешь, ты сам как жесток. Это прозрачный намек, желтые тюльпаны, воу-воу, желтые тюльпаны, круговые желтые тюльпаны, вестники разлуки, света запоздалой, утренней звезды, желтые тюльпаны, помнят твои губы, помнят твои руки, строгие цветы, строгие цветы, воу-воу, строгие цветы, воу-воу, строгие цветы. А вот сейчас устремляемся гостям на ручках и каждому поцелуй подарим сегодня. И кофе сварить. О. Жить, чтобы полили реки. Да хочется жить. Века тебя задавила. Встать и всем объявить. Вот, Даша, все ушли. Ужин долгожданный. Стопок нет. Говорят, многоразовый. Вот, Даша, видишь? Но мы это переживем, правильно? Все уходят.